Здравствуйте. Продолжаем монтаж камина. Вот остановимся сейчас на моменте. Это система разводки воздуха. То есть вот кожух, про него я уже рассказывал. И вот пошла система воздуховода. Параллельно с дымоудаляющей магистралью на второй этаж выходит воздуховодная магистраль. Она оснащена вот системой задвижки. То есть ее можно перекрыть, открыть, закрыть. И есть воздуховоды, которые будут отапливать первый этаж. Значит, принципиально задвижка ставится только на верхние воздуховоды. Но бывает, что далекий идет воздуховод, тогда несколько задвижек. Но первично она ставится именно для того, чтобы отсечь подачу теплого воздуха сразу же на в том узле, где она концентрируется. То есть, если ставить регулятор наверху на выходе, то будет греться вся эта магистраль, в этом нет смысла никакого. Поэтому мы отсекаем второй этаж сразу же здесь, вот, на выходе. И, соответственно, весь горячий воздух, который концентрируется вот под этим кожухом, он будет двигаться через те магистрали, которые открытыми остаются. И уже их регулировка позволяет перемещать эти потоки в это помещение и, соответственно, в смежное. Пока, собственно, все. В данном случае, наверное, стоит заметить, что здесь стопка у нас могла быть и на фасаде, и утоплена. Заказчик выбрал вариант, когда она утоплена. То есть здесь будет такой платачик небольшой. Но так в целом достаточно стандартный монтаж, удобный, простой. Будем делать дальше, будем рассказывать дальше. Обращайтесь в компанию «Партия Тепла». Добрый день! Сегодня специалистами компании «Партия Тепла» завершен монтаж очередного камина. В данном случае использована стальная топка с боковым открыванием дверцы. Эта топка имеет возможность устанавливаться фронтально. Мы могли, в принципе, его здесь поставить, но по желанию заказчика она утоплена вглубь короба камина, что, в принципе, мне даже больше нравится, когда она более каминная получается, чем когда просто на поверхности вот это стекло фасадное. Сегодня закончили монтаж дымоудаляющей системы и короба на втором этаже, и системы разводки воздуха. Сейчас более подробно расскажу об этом в дальнейшем. Пока что просто запустим, так сказать, пробный запуск. Данная топка оснащена тремя основными задвижками. То есть есть первичная задвижка, это перекрывание дымоудаляющей магистрали, то есть шиберная заслонка где-то на этом уровне находится. Вторая задвижка — это подача воздуха на стекло, то есть через полости в топке он забирается и на стекло выходит. Вот в этой зоне. И третья задвижка — это подача воздуха под сквозняковую решетку. Здесь находится зольный ящик, куда скапливается зола, соответственно, вытряхивается потом мусор и все. Вот. Топка оснащена вот такой рукояткой для того, чтобы можно было фиксировать эту дверцу и, соответственно, двигать вот эти нагревающиеся регуляторы заслона. Сейчас мы попробуем сгробить для того, чтобы показать, что все работает. Заказчик не приедет к нам для того, чтобы принять работу. Все будет по видеосвязи, потом там может в городе где-то встретимся. Еще раз здравствуйте. На втором этаже у нас дымоход зашит в термоизоляционный короб, в котором также скрыта система разводки воздуха по помещению. То есть вот под нами непосредственно находится камин. Один воздуховод с подачей горячего воздуха выведен в помещение над камином, соответственно.
Один воздуховод уходит через эту стену в общий холл, там, ну, в сторону санузла и спальни. И один воздуховод уходит вот в смежное помещение, соответственно, тоже спальня. Подача воздуха на второй этаж перекрывается на первом этаже, и именно наличие термораспределительного кожуха позволяет сделать это эффективно. То есть многие монтажники, вот я сталкивался, они делают выход просто из термоизоляционной камеры, но наличие термораспределительного кожуха позволяет в разы увеличить эффективность вот этой теплой системы разводки воздуха. Поэтому мы реализуем всегда это именно таким образом. Ну, в общем, дома тут будет полноценно отапливаться одним только камином, не считая, что все равно какие-то альтернативные источники тепла будут присутствовать. Поэтому надеемся, что нашему заказчику будет здесь комфортно, тепло и уютно. Спасибо за внимание. Обращайтесь в компанию «Партия тепла». Сегодня мы используем для розжига остатки от упаковки этой топки. Конечно, картон не лучший вариант для эксплуатации вообще камина, но для того, чтобы просто проверить работоспособность изделия, на один раз ничего страшного с ним не случится. При серьезных перепадах температуры или какой-то длительном простое эксплуатационном в камине может образовываться воздушная пробка, которая моментально пробивается направленным потоком раскаленных дымовых газов. Ну, в данном случае мы используем картон, он достаточно хорошо горит, сразу создает достаточно большое пламя. Да, и в принципе мы этой проблемы сейчас быстренько избежим. Если забивать камин полноценно дровами и пытаться его разжечь при наличии этой пробки, то, конечно, вы его не разожжете, он будет просто дымить. Вот эта ситуация абсолютно рядовая, но многие пользователи, сталкиваясь с ней, начинают впадать в панику. Ничего страшного здесь нет, но вот видите, сейчас мы дадим немножко разжечься, то есть чтобы больше был поток воздуха. Не знаю, слышно сейчас на видеосъемке или нет. Вот у нас загудел этот камин. Ну, то есть все вот на максимально интенсивный режим горения. Пробку мы продавили, которая была здесь слабенькая достаточно, потому что только буквально закончили. Теперь немножко покажу по регулировке интенсивности. Значит, при открытых полностью задвижках у нас сейчас интенсивность горения максимальная. Каким образом мы это дело регулируем? То есть первое, мы перекрываем задвижку на подачу воздуха под холостяковую решетку. Вот это. Кстати, в разных моделях топок это разные задвижки. То есть бывает вот это, можно смотреть. Потом мы перекрываем, соответственно, шиберную заслонку дымохода. И конечным регулятором у нас является задвижка на подачу воздуха над стеклом. То есть вот ее мы закрываем, но сейчас интенсивность будет снижаться. Ну, вот уже видно, то есть она практически сейчас погаснет. То есть как только мы ее открываем, сразу же интенсивность горения у нас будет увеличиваться. Для того, чтобы не выбрасывала топка дымовые газы при подбрасывании дров, при открывании дверцы все задвижки у нас открыты, дверцу приоткрываем, короткое открытие для того, чтобы выровнять давление между топочной камерой и внутри пространственного помещения. И уже потом плавным движением открываем дверцу, гарантированно никаких выхлопов в помещении не будет. То есть будет все полноценно уходить в дымоудаляющие места. Ну, собственно, это уже не первый камин, который мы ставим к этому конкретному застройщику. С заказчиком он согласован был еще на этапе проектирования. Ну и, собственно, получили то, что хотели получить, то, к чему стремились.
Ну, надеемся, что будет радовать и что по рекомендации этого заказчика к нам будут приходить новые клиенты. Спасибо за внимание. Обращайтесь в компанию «Партия тепла».